Так, всем добрый день. Немножко сегодня я хочу поговорить про отопление в гараже, где я работаю. Значит, уже лет 15 я отапливаю гараж вот такой печкой газовой Делонджи. Значит, ее мощность порядка 3 киловатт отдаваемого тепла. Единственное, что регулировка у него идет 2, 2,5, 3. То есть вот здесь такая есть ручка переключения. Сейчас вот 2, 2,5 и 3. Значит, сзади стоит баллон на 27 литров стандартный. Он занимает практически весь объем данной печки. Сама печка здесь буквально 5 сантиметров. Печка оснащена катализатором. То есть вы видите там такой мешок внутри с такими вот пересекающимися металлическими проволоками, чтобы он не распадался на составляющие. Значит, эти проволочки еще покрыты катализатором. И при работе печки он убирает из выходных газов, которые идут в принципе внутри помещения, СО. То есть данная печка на голову совершенно никак не оказывает никакого влияния, голова не болит. Сколько я пользуюсь, я уже, как я говорил, лет 15. Никогда никаких проблем с этим не было. Вот, так что, в отличие от тех печек, которые более мощные, 4,5 киловатта, где здесь такое окно и стоит керамические нагреватели, которые во время работы светятся. Данная печка, вот она вот такая темная, она никогда не краснеет. Вот, но тепло от нее идет довольно-таки нормально. Единственное, что за счет того, что гараж не так сильно утеплен, скажем так, вообще не утеплен, только потолок. Максимум, что у меня получалось делать с улицы, это 20 градусов перепада. То есть если на улице минус 20, в гараже 0, если на улице там минус 10, в гараже плюс 10 и так далее. И вот для этого, чтобы как-то, для того, чтобы было теплее, не знаю, решил в этом году купить себе дополнительное отопление, вот, в виде сухой вибасты. Вот. Вчера получил посылку. Видно, не видно? Вроде видно. Вот такая вот вибаста. Якобы китайская. Сухой фен. Вход-выход. Подключение проводов. Вот такой пульт квадратный. Там был выбор, много пультиков разных. Именно вибасы с разными пультами. Были такие модерновые, кривые, косые, но решил такой, ну, более-менее классический, ровный, с ровными краями, не кривые, не косые, не красные, не зеленые. Это именно такого темного цвета. К нему еще идет пультик такой. Дистанционное управление можно включать, выключать и делать больше, меньше, насколько я понимаю. Мощность. Здравия желаю. Здравствуйте. Не мерзнешь, Серега? Не мерзну. Нет. Слушай, есть тебе такая просьба. Я сегодня на 6 часов хочу собраться на полчасика с советом полномоченных и правления. 6 часов. Ненадолго. Я понимаю, просто там мне кто-то хотел вообще на выезд забрать меня. Ну подумай, надо нам встретиться обязательно. Почему? Потому что у нас не все идет так, как хочется, чтобы шло. Ну, понятное дело, что идет не всегда Тебе, как к хочется. примеру, тебе приведу. Так, мне тут отвлекли немножко. Продолжим, короче. Я говорил, пульт, который можно, в принципе, повесить где-то на стенку. Дистанционный пульт управления, на котором есть включено-выключено и больше и меньше. Это, насколько я понимаю, мощность больше, мощность меньше. Здесь идет еще топливный насос в этой коробке. Все, больше здесь ничего такого нету. Взял такую интересную расцветку. Типа здесь под карбон, а здесь такой серебристый металлик. Единственное, что у них в рекламе было, что даже вот эта вот резинка, которая идет на плиту, была синего цвета. Тут они почему-то положили черное, но не принципиально. Вот.
в этом ящике все остальное. Тут барахло. Вот такая система. Пластина, на которой все устанавливается. Набор хомутов. Это трубки на насос, пук проводов, глушитель, заборный шланг, запасной шланг. Вот. Все понятно. Ну, тут в конце такой бочина, такой бак на 10 литров. Я, конечно, думал, что он будет поменьше. Что там еще? Внутри болтается. А, там штуцер. Штуцер и болты крепления. Штуцер, наверное, будет сюда, наверное, ставиться, насколько я понимаю. Вот так он будет стоять, эта штука будет вниз. В общем, хочу его установить вот это на свою вот эту стену, где у меня тут мои все документы. Под нее поставлю этот нагреватель. Справа, ближе к выходу, поставлю чугунную батарею, через которую сделаю выхлоп на улицу. И на входе сбоку от двери выведу трубки в бок. Вот по мере того, как буду все это делать, буду снимать и показывать. Всем пока, до новых встреч.